Они не хотят. Мы фиксируем. Мы фиксируем. Давай, давай, наверное, сбоку. Давайте его сюда! Отвали его! Давайте сюда! сюда его напали! Напали его! Напыли его! Сегодняшняя акция это да. напоминание и предупреждение тем чиновникам, которые желают в свои карманы, пропускают определенное решение. О том, что народный гнев не смешен. Вы все равно придете своими действиями к той ситуации. Давай, давай! Давай Иван, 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 Молодец! Молодец! Отак от, от буде скласник. Скосин кого потрібно Пане Панохіндовське, задумайтесь. А потім кошти, де телебачення, ви бояки. Вимагаємо відмови в реєстрації усіх кандидатів, незаконно, які незаконно балотуються. Усіх був при владі довір Україну до того.

Як буде е, розправлятися з різними колекціонерами різ, різних мастей. До речі, прапори там можна міняти, дорогі друзі, там прапори можуть бути різними. Е, е, Вадим Торпав. Ось, І зараз слово е, теж громадський активіст, громадський активіст з Ки, з Черкащини. Черкащини, не бачу його Осін, Сергій Коваль! Да. Ну, не... На те, що я зареєструв... Зареєстрований по 196 виборчого округу за Чарташка. Зараз на у нас йде такий Геннадій Борисович Попов, герой України, який 16 січня разом з усіма тими регіонами голосував за діанебні закони, після яких були вбиті наші побратими. підтримую цю акцію, щоб Обережно! на ближчі регіони, які... Полый его Оп. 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 его И так будет сложно! Андрюха, какой-то а можно, чтобы конь насрал на флаг Ну да, в принципе, если он будет... А флистик. Флистик. Флистик, флистик. Вот Виталий Хальников, он хочет тоже рассказать про то, как мы зарегистрировали Филипп Я просто представлю, что такое Виталий Сальников. Виталий Сальников, это был глава детской юношеской ну, школы, которая в США. Которую на которую положил Влад. Ну, не просто Пилипишин, а банда регионалов, будем так говорить, будущих Бали. регионалов. Для, там, они были совместно пересечены там еще до того. Значит, и да, когда получил отказ как бы в фальсификации документов, просто человек, люди пошли на такое, они устроили покушение на убийство. Неоднократно это было покушение, но один раз они привязали гранату f и вот человек 100 осколков, и там и сейчас много часть этих осколков и, и осталось в, в теле навсегда. И вот э, чудо, что этот человек сейчас с нами. И вот он э, расскажет просто, как было, э, как было в Пелипише. Я сейчас не, не может, начну с другого. если, я, если, учится, а так, если то, взять то, и потащить и его. по кругу. Его? -то. Да. Этот запрет, это запрет, это запрет. Этот запрет, это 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 полиция, это запрет, это запрет, это запрет, же запрет, это же суды, которые заслуживают всех это И это запрет, это запрет, это запрет, Вы смотрите даже перед президентским запрет,